Привет, ковбои! Мое имя Voice, это просто канал об играх, и что могу сказать? Киберпанк воистину заслужил награду «Любимое дитя» от Steam, несмотря на определенный хейт со стороны некоторых геймеров. Только вот обычно такую награду выдают играм, которые получают от своих родителей-разработчиков хорошую, качественную и продолжительную поддержку, тогда как в случае с Киберпанком все как бы немного наоборот. Игра — это эдакий сорванец, который все крушит и ломает, не делает то, что от него хотят, и вообще полный распиздяй, которого родители раз в полгода пытаются чему-то научить патчами. Однако, несмотря на все это, что-то в нем есть обаятельное, и его любят как окружающие, так и родителями. Любимое дитя, что сказать? Ведь даже когда рядом есть прилежный отличник с 50 миллионами продаж, любимым оказывается этот самый шкет. Впрочем, все может измениться к выходу дополнения «Призрачная свобода». Игру причешут, расширят, улучшат и покажут нам тот самый киберпанк, который мы все так ждали с самого начала. А может и нет. И Phantom Liberty не более чем очередной акт признания CD Projekt Red в своей условно-родительской несостоятельности. Вместо огромной новой атмосферной локации со своей историей, кучей заданий, расширяющих геймплей элементов и персонажей, мы получим пару кишкообразных локаций, дорогого, крутого актера, который в действительности нужен этой игре не более чем раздутый маркетинговый бюджет на старте продаж, и убогую сюжетку в дополнение с посредственным главгадом. Каждый фанат Ведьмака на этом моменте грустно заплачет горькими слезами, вспоминая потрясающие каменные сердца и кровь и вино, которые подарили не только одного из лучших антагонистов среди компьютерных игр, но и показали, какими по объему должны быть настоящие дополнения. Ну или я вновь окажусь неправ, и Phantom Liberty станет самым лучшим и качественным, самым объемным и дорогим дополнением, которое не только не посрамит уровень каменных сердец и крови и вина, но и в чем-то окажется даже лучше, полностью восстановив веру в красных. Буду с вами честен. Как вы уже наверняка догадались, я абсолютно без понятия, каким в итоге выйдет дополнение Phantom Liberty. Ни логические выводы, ни мистические акты жертвоприношению не помогают мне это узнать. Более того, скорее всего, итоговое качество продукта, его объем и состояние не знает процентов 90 разработчиков компании. Это уже не говоря о разных вкусах игроков и тенденции ненавидеть все новые игры, при этом абсолютно не важно, заслуженно это или нет. Однако кое-что о грядущем дополнении я все же знаю, и это позволяет сделать некоторые выводы, которыми я сейчас с вами поделюсь в этом ролике. А если вы вдруг волнуетесь о том, как приобрести грядущее дополнение или в принципе оригинальный киберпанк, то не волнуйтесь, ведь все максимально просто. Для этого существуют наши старые добрые друзья, игровая торговая площадка Case for Gamers, где множество разных продавцов продают вам все, что нужно. Игровые ключи на новые и старые игры на любые платформы: Steam, GOG, может быть Epic Games, и для консолей тоже PlayStation, Xbox или Nintendo. Есть просто карточки пополнения Steam, и там уже распоряжайтесь ими на свое усмотрение. Можно приобрести различную игровую валюту и поинты для онлайн игр, а также какой-нибудь официальный софт. Как я и сказал, все, что можно только пожелать. Но главное — это методы оплаты, действующие с территории России и Беларуси, даже банковской картой МИР, через Kiwi или криптой. А чтобы покупки были еще выгоднее, даю эксклюзивный промокод Voice и скидку 10% на любой товар. Ссылочка, конечно же, в описании. Итак, «Призрачная свобода» — это такое дополнение для Киберпанк 2077 в жанре шпионского триллера, действие которого будет происходить в совершенно новом районе Найт-Сити. Выход дополнения запланирован на 2023 год, официально на PC, PlayStation 5, Xbox Series X и S, а также на Stadia, но ее, правда, уже успели закрыть к этому времени, так что, думаю, можно не ждать. На текущий момент по дополнению вышло только 2 тизера и очень-очень немного дополнительной информации от разработчиков, тогда как полноценное официальное продвижение дополнения и, соответственно, новая информация о ней появится этим летом. А если быть точнее, то что-то новенькое покажут уже на Summer Game Fest 2023, который пройдет уже 8 июня. То есть к моменту выхода ролика, скорее всего, останется примерно неделя, так что ждать совсем чуть-чуть. В связи с этим, до 8 июня я точно запущу стрим, где мы с вами поиграем в Киберпанк. Давно я его уже не запускал и пропустил несколько последних патчей. И посмотрим, каким он стал на текущий момент. Скорее всего, это будет 5, 6 или 7 июня. Анонс заранее, как всегда, будет в телеге. А также непосредственно 8 июня мы с вами будем смотреть Summer Game Fest и, соответственно, онлайн-презентацию дополнения Phantom Liberty.
Вот. Да, кстати, по слухам, релиз дополнения откладывать под конец года разработчики не планируют, и возможно он будет уже в первых числах июля, хотя ручаться за эту информацию я не могу. Также до конца непонятно, что насчет перевода дополнения на русский язык. Скорее всего, в игре будут присутствовать русские субтитры, тогда как официальной русской озвучки не будет. Однако основные актеры дубляжа оригинального Cyberpunk 2077 подтвердили, что готовы озвучить игру неофициально. Так что вполне возможно, что через несколько месяцев, там полгода после релиза обновы, особенно если она окажется хорошей и популярной, мы получим пусть и неофициальную, но очень качественную озвучку со знакомыми нам голосами. Я Ви, торжественно клянусь. Верно служить новым Соединенным Штатам Америки. Верно служить новым Соединенным Штатам Америки. Как любитель играть именно с русской локализацией, я этой новости чрезвычайно рад. Насчет стоимости дополнения пока сказать ничего точного тоже не могу, но по заявлениям официальным самих же разработчиков, дополнение обычно стоит меньше, чем сама игра, а учитывая относительную недороговизну основной игры, сумма планируется, скорее всего, демократичной, особенно если опираться на современные новинки, стоимость которых доходит до 5, 7, а то и 10 тысяч рублей. Жуть какая. Даже одну такую игру в месяц покупать это уже как-то не очень дешево. А сейчас еще и Denuvo очень сильная, что новинки к моменту взлома уже забытой классикой становятся. Но я немного отвлекся. Теперь немного о том, что нам известно о дополнении и чего от него стоит ждать. Но для начала посмотрите, пожалуйста, на этот график. Я его уже показывал в прошлом ролике, но все равно посмотрите. Это официальный финансовый отчет перед инвесторами CD Projekt, так что ложная информация тут — это подсудное дело. И по этому графику мы с вами прекрасно видим, что как минимум с декабря 2021 года, а значит и какое-то время до, конкретно над дополнением для Cyberpunk 2077 работала большая половина компании. Все это время, вплоть до 30 апреля 2023 года. То есть как минимум 1,5 года. Половина всех сотрудников CD Projekt трудится над дополнением к уже готовой игре, где уже точно определен движок, геймплейные возможности, визуальный стиль и так далее. То есть как минимум о какой-то полной переделке дополнения несколько раз речи и не идет, как было, собственно говоря, с самим Киберпанком. А значит, эти 1,5 года они реально занимаются исключительно созданием и полировкой дополнения. Теперь понятно, почему главные шишки проектов говорят, что уверены в этом дополнении, ведь именно на нем был акцент последние годы. Для сравнения, Каменные сердца и Кровь и вино выпустили спустя полгода и год после релиза Ведьмак 3, при условии, что и сам Ведьмак на релизе активно доделывался и облеплялся мелкими DLC, а тут 1,5 и на одно дополнение. Конечно же, жопа часы — это не равно качество продукта. Поверьте, я сам мастер создания эффекта максимальной погруженности в работу. Но думаю, что в случае с Призрачной свободой это определенно хороший знак. Впрочем, и стоит понимать, что это всего лишь дополнение, а не другая игра. И тот самый Киберпанк никуда не денется. Он вот тут же, вот прям перед вами, и тут же он и останется. Хотя кое-чего хорошего ожидать все-таки стоит. О чем же будет Phantom Liberty? По хронологии очевидно, что события дополнения происходят до финала основной игры. Мы все так же играем за Ви, и нас будет сопровождать Silverhand. Скорее всего, начинать новую игру заново будет не нужно, и все дополнение будет как дополнительная ветка квестов с Джуди и Панам, ну или как дополнение к Ведьмак 3. То есть сюжет дополнения можно будет пройти без перепрохождения игры, возможно даже вообще отдельно. Однако кое-какие изменения и пасхалочки должны будут коснуться и основного мира. Без этого, я надеюсь, никуда. В первом тизере нам показали, как неизвестная женщина требует Ви принести клятву верности новым Соединенным Штатам Америки, так что нам точно предстоит поработать на правительство. Ну и Сильверхенду это явно не по душе. Вот что еще интересно, в сцене с падением самолета можно увидеть неизвестную девушку, от которой исходит знакомое нам красное свечение, такое же, как и от Джонни. Значит ли это, что она тоже окажется цифровой личностью, но что при этом она делает в голове Ви, пока что не ясно. Второй тизер чуть более интересен на подробности. Мы узнаем, что правительственное задание занесет Ви в Пёсий город в районе Пасифика, на юго-западе Найт-Сити. Сильверхенд все так же недоволен и укоряет Ви за доверчивость, предупреждая, что место, в которое они отправятся, кишит опасными людьми. Также в тизере показывают агента Федерального разведывательного управления Соломона Рида, которого сыграет известный наверняка многим Идрис Эльба. И что-то мне подсказывает, что роль Рида будет чрезвычайно важной.
важной, иначе бы они такого актера просто бы не позвали. Как минимум, он поможет Ви выполнить поручение властей, но к чему это приведет, мы еще с вами узнаем. Кстати, Рид отсылает нас к словам Сильверхенда и сообщит, что этот пёсий город придется сжечь дотла. Бедный город, что он им вообще сделал? Я, конечно, тот еще кошатник, но явно против сжигания песиков, так что попробую его всеми силами не сжигать. Зато, может быть, на этой почве Джонни и Рид в конце концов подружатся. В любом случае, пока что это всего лишь скромные тизеры с минимальной информацией об игре. Полноценную презентацию, трейлер, подробности и геймплей какой-нибудь миссии мы ждем 8 числа. Но даже сейчас очевидно, что появится большая новая локация – Пёсий город. Это большой район внутри боевой зоны Пасифики. Этот район является частью юго-западного блока карты и остается одним из самых опасных преступных районов Найт-Сити, поскольку он был отгорожен стеной от остальной части Пасифики еще до завершения строительства района. Конечно же, мы ждем новый темный нуарный сюжет с правительственными секретами и срывом покровов. Ожидается, что за стенами боевой зоны присутствует некое очень опасное вооруженное ополчение во главе с генералом, которое не очень доброжелательно относится к Найт-Сити. Так что нам предстоит или влиться в стан врага, или просто найти доказательства их целей, чтобы в итоге сделать выбор: сжечь их всех, ну или как-то поддержать. А в итоге приключения, скорее всего, мы получим новый вариант концовки игры, где, возможно, сможем заручиться помощью правительства. Если еще и опираться на ту женщину из тизера, то сюжетная ветка с копированием личности явно будет продолжена. Возможно, мы даже сможем получить хорошую концовку, где и Ви, и Джонни выживают, и именно она откроет сюжетный проем для сиквела оригинальной игры с сохранением главного героя. В пользу такого развития говорят и слова разработчиков про Киберпанк 2. Ведь во время презентации своих новых игр было сказано, что новый Киберпанк, проект Орион, является сиквелом Киберпанк 2077, который продемонстрирует всю мощь и потенциал вселенной Киберпанка. А сиквел, я напомню, это плюс-минус прямое продолжение. Так что звучит интересно. Также возможно развитие ветки Пиралисов. Намеков на это я особо пока не вижу, но не хотелось бы, чтобы они так просто бросали эту сюжетную линию. И еще добавят как минимум одну радиостанцию с треками от фанатов, которые выиграли в конкурсах от проектов. Планируется до 15 треков, если не ошибаюсь. Ну и хотелось бы увидеть новые геймплейные фишки. Возможно, они будут касаться прокачки, оружия и снаряжения. А возможно, это будут полноценные новые механики, которые будут работать и в основном городе. Возможно, изменят систему стелса, сделав ее глубже и интереснее. Не знаю, в общем, будем смотреть, что расскажут. До подробностей, кстати, осталось ждать не так долго, и вы всегда сможете узнать о них из моего телеграм-канала. Там же анонсы роликов и стримов, новости по Ведьмаку и другим играм, мое мнение на разные темы, ну и так далее. Если хотите поддержать, то можете подписаться на Boosty, там ролики выходят раньше Ютуба и без рекламы. Ну или прямым донатом через Donation Alerts с приятным или не очень сообщением. Можно даже поругать меня немного, если есть за что. Конструктивно, пожалуйста, только, а то я внимательно слежу за всеми сообщениями. Да и день рождения у меня уже очень скоро, хотя я ни на что не намекаю. Советую еще подписаться на канал и нажать колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Поставить лайк и написать комментарий под роликом, чтобы помочь в его продвижении, а также перейти по первой ссылке в описании или в закрепленном комментарии. Поверьте, мне это чрезвычайно поможет. На этом все. Увидимся в следующем видео. Мое имя все еще и Voice Rebus. Это все еще просто канал об играх. И на этом пока-пока.